Я хочу сказать про своего брата. Тут мало кто знает его с первого дня, вернее, как его из роддома принесли. Я хочу сказать, что этот человек не 100%, а 200%. 100% – это кто умеет что-то делать и готов сделать это для близких, друзей, особенно если его попросят. Человек, который умеет делать очень много и делает это для людей не обязательно близких, то это 200%. Еще Ленка, когда Леш тебя упоминает, она всегда говорит: Лешка – это золотое сердце и золотые руки. Вот мне очень нравится это определение. Короткое и такое всеобъемлющее. В общем, Лешечка, мы тебя очень любим. Ты нам очень близкий, очень родной человек. Ну, поскольку в этом году нам не удастся с тобой отметить твой день, то прими, пожалуйста, наш скромный презент. The Brigantine. Tired of the talking and the bickering, and of loving dear tired eyes, in the far-off sea of buccaneers, the brigantine her proud sails will raise. But the captain, weathered like the sea rocks, went to sea and didn't wait for us. Farewell, and let us raise the glasses of the golden, pungent, honest wine. Drink the furious, drink the oneness, those who scorned the halfpenny paradise. Fly the Jolly Roger on the masttop, Captain Flintsman their song will sing. Thus we say goodbye to our silvery, our cherished, our silver dream. Buccaneers and the daredevils, by the thick and vibrant pirate's blood. When in hardship, joy, or in despair, just half open and half shut your eyes. Peel your eyes, sir, in the far off ocean, sails unfurling, sails the brigantine. The Jolly Roger flying all the waves, Captain Flint's men are singing their song, and we also clinking our glasses, our own song will begin to sing. Tired of the talking and the bickering, and of loving dear tired eyes, in the far off sea of buccaneers, the brigantine her proud sails will rise. Хотел я сделать мотивчик новый, оригинальный такой фартовый, но план растаял в пыль, и на ретро-стиль поздравления я положил. Мы по стакану сейчас раздавим, и, дружище, тебя поздравим. И хоть мотивчик прост, мы поднимем тост за тебя, дружок, за тебя. С добрым утром, друг мой милый, ай-яй-яй. Возраст у тебя нехилый, ай-яй-яй. А с того не обессудь уж, так сказать. Я тебе сейчас имею пожелать. Леха, мы тебе желаем, ай-яй-яй. Жить и жить не унывая, ай-яй-яй. Чтобы сердце песни пело, голова, чтобы не болела. В общем, будь здоров, братела, не чихай. Чтобы радовались дети, ай-яй-яй. Дети всех важней на свете, ай-яй-яй. Чтоб желания выполнялись, внуки, внучки улыбались. В общем, будь здоров, отец, не унывай.
чтобы было бы с кем выпить и не раз, чтобы солнышко светило, но не в глаз, чтобы несчастье не случалось, чтобы Женька улыбалась. Представляешь, это было просто класс. Чтобы новостей противных, да ни одной, чтоб козлы все обходили стороной, чтобы все тебя любили, чтобы на руках носили, чтобы Женька говорила: «Милый мой», чтобы лысиной блестел ты, да никогда, и жена, чтобы не бухтела, да-да-да, чтобы был готов собраться и до Нюрнберга добраться, а мы встретим и погреем завсегда. Мы так дальше можем до утра. Все же закругляться нам пора. За любимого другана мы задвинем полстакана и грянем наше громогласное «Ура! Ура!» Леха, привет! Поздравляем тебя! Минимум еще столько же, чтобы вместе было, как в традиции положено. Нам сильно повезло, что вы рядом и что мы знакомы уже столько лет. Пока! Дорогой Лешечка! Я поднимаю стакан своего утреннего кофе за твое здоровье. Чтоб ты был таким же бодреньким, веселеньким, шустреньким, активненьким еще очень-очень много лет. И чтобы мы еще много-много-много лет отмечали твои маленькие и большие юбилеи. Очень вас люблю, тебя и Женьку. И желаю вам прожить вместе до 120 в здравии и в согласии. И нас не забывайте. Лахайм. Дорогой Леша, привет. Сегодня ты прошел первую половину пути. Молодец. От души поздравляем тебя с этим юбилейным событием. Пусть эта середина пути будет только началом. В общем, здоровья, счастья, любви, мира. Оставайся всегда такой же сильный, красивый. Пусть тебя всегда окружают друзья. Дома ждет любимая семья. Ну и летчик, конечно. Ну и дальше по Островскому, чтобы не было мучительно больно за последующие 50% жизни. Очень тебя люблю. Ну ты понял. Если не понял, Жень, подскажи ему. И все это вместе с нами. Дорогой наш друг Леон. С праздником. Мы поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе всего хорошего. Мы очень рады, что ты есть в нашей жизни. Дорогой ты наш Лёша, поздравляем с днем рождения. Желаем тебе здоровья, счастья и удачи по всем направлениям. Любим тебя. Идем в гости. И мы тебя обнимаем, поздравляем, и будь здоров нам еще много-много лет, довольный, счастливый в своей большой семье.